Столица под ударом. Самолет диктатора уничтожен на взлетной полосе. Теперь война может закончиться в любой момент. Раскол в альянсе. Трамп ставит ультиматум. НАТО не поддержит американские войска. Тогда Украина может остаться без оружия. Путин готов напасть на страну НАТО. Сценарий 2014-го повторяется. Когда и где ждать зеленых человечков? Резкий разворот. Украина отказывается от вступления в ЕС. Киев потерял смысл в интеграции и меняет планы. Что будет дальше? Удар по своим. Главный пропагандист обвиняется в государственной измене. Об этих и других самых главных событиях вечера понедельника, 16 марта. Все, что имеет смысл, то, что действительно важно и интересно, в эфире «Нехта». Я Алексей Бурлаков. Начинаем. В Краснодарском крае после атаки беспилотников загорелась нефтебаза. В промышленной зоне города Лабинск вспыхнул пожар на нефтебазе «Югнефтепродукт», и по данным местных властей, возгорание началось после удара дронов. К утру пожар полностью потушить не удалось, при этом спасатели заявляют, что огонь удалось локализировать и не допустить его распространения. Но по состоянию на момент записи этого видео еще горит. Путин готов напасть на страну НАТО. Осталось дождаться сигнала. А гибридная кампания уже запущена и пропагандирует создание новой республики на территории Эстонии. Такой сценарий мы уже видели. Правда, в сообщениях, которые распространяются, есть ошибка. Но кто на это обращает внимание, когда нужно защищать русский язык? А вы нашли ошибку? Пишите в комментариях. В конце сюжета скажу, где она. По данным местных спецслужб, в социальных сетях распространяются призывы к созданию Народной республики Нарва в приграничном городе на востоке страны. Нарва находится на границе с Россией. В городе живет около 50 тысяч человек, и примерно 90% населения русскоязычны. В публикациях распространяются карты, флаги и лозунги с призывами к вооруженному сопротивлению эстонским властям. Некоторые сообщения призывают распространять листовки, совершать диверсии и вооружаться, чтобы провозгласить республику и защищать ее с помощью, конечно же, российской армии. Источники в эстонских спецслужбах отмечают, что сценарий напоминает события 2014 года на востоке Украины, когда при поддержке России были провозглашены так называемые народные республики в Донецке и Луганске. Нельзя исключать, что такая же информационная кампания может быть частью подготовки к более серьезным действиям. А теперь к защите русского языка, как и обещал. Слово «русские» на картинке, скорее всего, обращение. После него должна быть запятая. А вы заметили? Белый дом угрожает союзникам. Президент переходит на язык ультиматумов. Все из-за войны, которую он сам начал, а именно из-за того, что страны НАТО или не отреагировали на его призыв, или отреагировали не так, как он хотел. В интервью Financial Times президент США заявил, что страны, которые получают выгоду от судоходства через пролив, должны участвовать в обеспечении безопасности в регионе. Вполне уместно, чтобы другие страны патрулировали это вместе с нами. Китай, к примеру, получает около 90% своей нефти через пролив. Было бы неплохо, если бы другие страны охраняли его вместе с нами. Если не будет ответа или если это будет отрицательный ответ, я думаю, это будет очень плохо для будущего НАТО. Мы не обязаны были помогать им с Украиной. Теперь посмотрим, помогут ли они нам. Я давно говорил, что мы будем рядом с ними, но они не будут рядом с нами. Он отметил, что союзники могли бы помочь, например, отправкой тральщиков для разминирования и участием в нейтрализации угроз со стороны иранского побережья, где, по его словам, используются морские мины и беспилотники. Трамп также раскритиковал премьер-министра Великобритании за отказ поддержать американо-израильские удары по Ирану. По его словам, Лондон согласился отправить свои корабли только после того, как основная военная операция уже прошла. А в ЕС взяли на вооружение и принялись эффективно обсуждать. Сначала нам нужно обсудить, что государства-члены готовы сделать в Ормузском проливе. Также обсуждается, что возможен какой-то элемент участия уже после завершения основных боевых действий. Но, конечно, необходимость открыть Ормузский пролив существует уже сейчас. Поэтому мы будем обсуждать это сегодня. Одна из самых сильных в военном и экономическом плане стран НАТО готова пойти на конфликт с Вашингтоном. Режим в Тегеране в Германии называют прямой угрозой для соседних стран, всего региона, свободы судоходства и мировой экономики. Из этого делается вывод, что блокаду Ормузского пролива нельзя оставлять без ответа, а против ответственных за нее нужно вводить санкции.
Прежде всего, мы хотим узнать от Израиля и Соединенных Штатов Америки, когда они намерены достичь своих военных целей в Иране. Как только у нас появится представление об этом, мы считаем, что нужно переходить к следующей фазе, а именно к фазе, в которой должна быть определена архитектура безопасности для всего этого региона совместно с соседними государствами. И это, безусловно, потребует начала обсуждений с Ираном в этих рамках. При этом министр говорит, что НАТО пока не принимало решение брать на себя ответственность за ситуацию вокруг пролива. Если бы такое решение существовало, соответствующие структуры Альянса уже занимались бы этим вопросом. Сейчас тема только будет обсуждаться. А вот в Иране совсем не разделяют оптимизма Трампа, и пока тот призывает Пекин надавить на Тегеран, министр иностранных дел страны говорит, что сотрудничество с Китаем и Россией сохраняется на прежнем уровне, в том числе и в военном плане. Что ж, Россия и Китай являются нашими стратегическими партнерами, и у нас было тесное сотрудничество в прошлом, которое продолжается и сейчас, и это включает в себя также военное сотрудничество. Я не буду вдаваться в детали этого. Хорошее сотрудничество с этими двумя странами: политическое, экономическое и даже военное. Аракчи также прокомментировал ситуацию вокруг Ормузского пролива, одного из ключевых морских маршрутов мира, через который проходит около 1/5 части глобальных поставок нефти и газа. По словам главы МИД Ирана, пролив закрыт для танкеров и судов стран, которые участвуют в атаках против Ирана, а также их союзников. При этом он подчеркивает, что для других государств судоходство остается открытым. Украина не собирается в ЕС и не требует вступления в Союз. Киев не поддерживает идею вступления в Евросоюз без выполнения всех необходимых требований, а формальное членство без выполнения критериев не дало бы стране реальных преимуществ. Украина не смогла бы полноценно пользоваться финансовыми инструментами ЕС и фактически осталась бы изолированной. Украина никогда не выступала за вступление в Европейский Союз авансом или без выполнения всех необходимых требований. Это не имеет смысла, то есть номинально можно считаться государством-членом, но что это дает? Ничего, ни гражданам, ни бизнесу. Качка отметил, что соглашение о вступлении теоретически можно подписать примерно в 2027 году, но после подписания документ еще должен пройти ратификацию во всех 27 странах ЕС, что может занять время. Ключевым условием для продвижения к членству министр называет прогресс в сфере верховенства права. По его словам, если Украина достигнет серьезных результатов в этой области, остальные требования будут носить скорее технический характер. Удар по своим, или как быстро из топ-пропагандиста можно превратиться в узника совести. Такер Карлсон заявил, что против него в США собираются возбудить дело о госизмене. По его словам, ЦРУ якобы передало в Министерство юстиции материалы для уголовного расследования после того, как он общался с официальными лицами в Иране еще до начала войны. Карлсон утверждает, что спецслужбы могли получить доступ к его личной переписке и пытаются представить эти контакты как работу в интересах иностранного государства. В отличие от многих людей, комментирующих американскую политику и мировые дела, у меня есть только одна лояльность – это США, и я никогда не действовал против них. Их интересы – единственные интересы, которые меня волнуют, потому что я отсюда, и у меня много детей. Я также никогда ни от кого не брал деньги. Они мне не нужны, я их не хочу, и это можно доказать. Более того, моя работа – все время разговаривать со всеми и пытаться понять, что происходит в мире. Речь может идти о применении закона ФАРа, закона о регистрации иностранных агентов. Он требует, чтобы люди, ведущие политическую деятельность в интересах иностранных государств или организаций, официально регистрировали такую деятельность. Нарушение закона может повлечь серьезную уголовную ответственность. Сам Карлсон считает возможное расследование абсурдным и заявил, что его работа как журналиста заключается в общении с разными источниками по всему миру, и он не собирается прекращать такие контакты. Самолет диктатора уничтожен. Точным ударом прямо на аэродроме разбит борт номер 1 Ирана. По данным Цахал, израильские ВВС ночью атаковали самолет в аэропорту Мехрабад в Тегеране. Утверждается, что он использовался для военных закупок и связи иранского руководства с союзниками. В израильской армии заявили, что удар должен был нарушить координацию Ирана с партнерами и ослабить наращивание военной мощи. Аэропорт Мехрабад уже подвергался атакам ранее. Там, по данным Израиля, были уничтожены системы ПВО, радары и датчики
до 16-17 самолетов корпуса Стражи Исламской революции. По сообщениям израильской стороны, война «Рычание льва» продолжается уже 17 дней и сопровождается обменом ударами между Ираном, Израилем и союзными группировками в регионе. «Слухи о моей смерти слегка преувеличены», — заявил премьер и воспользовался знакомым на восточноевропейском пространстве политтехнологическим ходом. Выпил кофе на заправке. Видео появилось после того, как в иранских СМИ и соцсетях начали распространяться слухи о том, что Нетаньяху якобы погиб или получил ранение. Что вы меня спросили? Господин премьер-министр, в интернете говорят, что вы на самом деле мертвы. Я без ума от кофе. Знаете что? Я без ума от своего народа. То, как они себя ведут. Фантастика. Хотите пересчитать количество пальцев? Можете показать нам. Очень вкусно. Будем здоровы. Агентство Reuters подтвердило место съемки — кафе на окраине Иерусалима. Дату записи также удалось установить по другим видео и фотографиям визита Нетаньяху, опубликованным заведением 15 марта. Телеграм уже умер или умирает в РФ. Процесс уже начался, констатируют депутаты. За 14-15 марта сервис «Сбой РФ» зафиксировал более 18 тысяч жалоб пользователей. Люди сообщают, что не могут отправлять сообщения, загружать фото и видео. Больше всего проблем в Москве, Санкт-Петербурге и Подмосковье. По словам журналиста издания «Код Дурова», мессенджер практически перестал работать с российских IP-адресов, а через мобильный интернет доступ к Telegram также сильно ограничен. Эксперты отмечают, что ограничения применяются по-разному в зависимости от региона и типа сети. Ранее источники российских СМИ сообщали, что власти планируют полностью заблокировать Telegram в стране к 1 апреля. Ну а я напомню, что специально для таких случаев мы разработали свое решение — собственный VPN, безопасный и надежный. А в прошлом выпуске: Китай поднимает авиацию, Пекин реально готовит военную операцию или снова играют в запугивание. На этом фоне Россия демонстрирует новый уровень дипломатии. Помощник Путина матом встретил переговорщиков. Дальше массовое уничтожение российских дронов, а раненого диктатора находят в Москве. И вишенка сверху: в Вашингтоне уже назвали, когда закончится война, и в то же время обозначили, кто, по их версии, в ответе за то, что она вообще затянулась. Если еще не видели, обязательно посмотрите, а мы встретимся уже утром.